Зевание относится к категории нежелательных и порицаемых действий, макрух. От Абу Гурейры, да будет доволен им Аллах, сообщается, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассаляма, сказал: «Поистине Аллах любит чихание и не любит зевоту. И если кто-либо из вас чихнет и воздаст хвалу Аллаху, то каждый мусульманин, услышавший это, должен сказать чихнувшему: да помилует тебя Аллах». Что же касается зевоты, то поистине она от шайтана. И если кто-либо из вас захочет зевнуть, то пусть подавляет зевоту сколько может, ибо она от шайтана, и когда кто-либо из вас зевает, то шайтан смеется над ним. Итак, если к вам подступает зевота, нужно сдержать ее. Если сдержать не получается, следует прикрыть рот рукой.